Всем привет, зафироводы, опелеводы. Опять зафира, проблема с тормозами. Вот решил включить вам, показать, думаю, кому-то пригодится. Короче, предыстория такая. Машина стояла, какое-то время не ездила, занимался машинкой, там обработкой внутренних полостей, там все такое. Разбирался салон, короче, машина какое-то время не ездила. Ну и после выезда начала что-то поскрипывать. Думал первое время там ничего, пройдет, там что-то где-то ржавчина, какая-то коррозия. Но не тут-то было, что-то не проходит, это все меня достало, конечно. Не могу ездить с этими скрипами, они мне на нервы действуют. Я думаю, кто в курсе, тот меня поддержит. Думаю, я не один такой. Ласточка должна работать четко. Поэтому вот, подготовился. Вот смотрите, все, что вы видите, это понадобится для ремонта, скажем так, обслуживания тормозов. Вот смотрите, что в первую очередь головочка на 17 удлиненная, вороток подлиннее, вот такой у меня вороточек хороший. Такие вот инструменты, что нам понадобится: вороток, трещотка, такие мощные плоскогубцы, щетки разные, отвертки мощные, вот одна такая помощнее, там задвинуть поршень. Ну, естественно, перчаточки, как же без них. Вот такие смазки. Не реклама, просто показывает то, чем я пользуюсь. Терпила, домкратик, все. Вот видим характерный налет такой пыли на диске черной. Ну, пылят, конечно, эти колодочки ЛПР, но не в этом суть. Короче, по нюансам сейчас разберу, все покажу. Буду разбирать, что буду делать, что устранять, какие проблемы буду вам показывать. С вас, естественно, лайк, подписка. Всем подписчикам, кто подписался, отдельный респект и уважуха, как говорится. Так, вот смотрите, кто уже увидел на фоне, там вот канистрочка стоит. Для тех, кто досмотрит, в конце ролика покажу, какое я масло выбрал на замену в этом году. Подписчики знают, у меня обычно я заливаю масло ZIG X9. Все, погнали, ребята. Кому интересно, смотрите, комментируйте. Буду включаться, показывать по ходу. Посмотрим, что там у нас скрипит, что там у нас за сверчок завелся. Итак, добрались до тормозного диска. Ну, предварительный осмотр мне показал то, что... Смотрите внимательно, видите, диск тормозной. С этой стороны идеально. Колодка полностью трет по всему диску. И что, к моему удивлению, с обратной стороны? Ну, не знаю, видно, не видно. Так, давай еще так попробуем. Ага. Ну вот, приблизительно так, да? То есть, не так он блестит, даже не так, как с той стороны. И колодка берет не полностью, не по всему диску. Так, первое мое предположение, это то, что поршень работает нормально. Направляющие, которые вот здесь, во втулках, работают нормально. Но это не точно. Скорее всего, проблема вот здесь на скобе направляющая. И вот внутренняя колодка где-то на этой направляющей подклинивает. Это так предварительно, потому что вот, я думаю, невооруженным глазом видно, с этой стороны работает колодка четко. А значит, направляющие, которые в резинках, работают четко. Скорее всего, подклинивает вот здесь колодка где-то в направляющей. Либо сверху на скобе, либо снизу. Ну, пока как-то так. Разбираем, смотрим, дальше будет. Так, ребята, по нюансам хочу показать сразу. Полностью видео не буду показывать. У меня видосик есть по замене передних колодок. Там все подробно я объясняю. Ссылка будет в конце ролика. Сейчас покажу такие самые важные моменты. Как бы. В первую очередь под капотом открываем бачок с тормозной жидкостью. Пробку откручиваем. Значит, вот смотрите. Вот мощная отвертка. Вот это вот. Помощнее, что-то найдете, там монтировочка, отвертка мощная. Вот там видно вот диск тормозной, да? Не между колодкой и диском всовать отвертку, а вот прямо вот сюда в отверстие. Ну, то есть вот между диском, посередине диска есть отверстие. Вот туда вставил. И вот, смотрите, скобу. Просто скобу от машины надавливаю. И все. Процесс пошел.
Если у вас все нормально, там поршень нормально ходит, у вас все отлично получится. Вот она пошла. Сейчас я вам покажу, насколько свободно стало. Вот она уже. Видите, насколько поршень залез? То есть теперь свободно можно вынимать скобу. Ну, естественно, когда открутили вот эти направляющие, вот эти, здесь шестигранником на 7. Кому интересно, заходите, смотрите на канале, есть ролик, там полностью все показываю. Сейчас пока такое самое важное. Ну что, продолжаем. Вот смотрите, снял скобу. Видно, конечно, что работала, но как-то она, опять же, работала не по всей поверхности и не уверенно как-то. Смотрите, первое, что обнаружил, вот, следы коррозии. Сейчас покажу там. На самой скобе, вот на направляющих, четко видно, вот здесь вот следы ржавчины. Ну и там немного тоже. Дальше. Снимаем эту колодочку. Вот она вроде бы и работала, но как-то не уверенно. Смотрим. Вот эти вот усы я мазал смазкой Total. Кто смотрел мой ролик, знает. Вот видим, коррозии на усах нет. Дальше новый поршень, который менялся. Видим, внутри смазка до сих пор живая. То есть прошел практически год. Внутри коррозии нет, все хорошо. Дальше. Снимаем вот эту колодочку. Вот теперь вопрос. Есть сомнения по поводу моей первой версии. Вот эта колодочка больше работает, больше блестит. Так может наоборот, вот эта вот колодочка. Помощник. Вот эта вот колодочка может подклинивает. И вот поэтому с этой стороны диск такой блестявый. Потому что она постоянно касается. Из-за этого и скрип. Как бы есть и такой вариант. Поэтому перечищаю все направляющие, вот эти вот, по которым на скобе ходят колодки. Все это перечищаю, ничего не смазываю, потому что там смысла нет смазывать. Вода, пыль, грязь, все сюда налипнет и будет еще хуже. Просто зачищаю все щетками, без напильников, без наждачек. Просто щеткой по металлу. Вон наш шуруповерт, как я вам показывал. Все это чищу, подготавливаю. И так вот, смотрите. Прочистил все направляющие щеткой. Пришлось отверткой тоже поковырять. Вот здесь вот внизу такие вот прям серьезные были раковины. Вот вроде щеткой почистил, но пальцем провел, здесь прям так ощущается такие бугорки. Ну, это окалины. Вот их отверточкой прям счистил. Дальше подготовил. Сами колодочки почистил, подмарафетил. Теперь вот так они выглядят. Посередине вот эту канавку прочистил все. Вот эти все почистил со всех сторон. Так же самое и вторую колодочку подготовил. Сейчас займусь направляющими вот этими. Резинки повынимаю, все перечищу. Время уже ночь. Как бы, ну, потихоньку работаем. Все почистили. Сейчас вот направляющие доделываю, буду собирать. Так что как-то так. Есть мысли, как бы, что вот эти все-таки окалины, наверное, подклинила колодка, и вот она здесь цепляла. Но это как бы как вариант. Одна из причин, потому что там такие окалины были серьезные. Так, продолжаем. Короче, вот смотрите. Нашел я причину еще одну, по которой могла быть проблема такая. Значит, направляйки. Аккуратно. Зажимаем шуруповерт за резьбу, только не затягивая сильно, чтобы не повредить резьбу. И нулевочку берем и полируем направляйку. Аккуратно туда-сюда, туда-сюда, вот так вот. Таким образом полируем, и вы даже по ощущениям пальцами тактильно проводя вот по нем, вы сразу заметите, что он стал такой гладенький, зеркало такое хорошее стало. До этого он был такой как шершавенький, а после нулевочки он такой становится гладенький. Оба проходим направляйки таким образом.
Дальше показываю то, что я нашел. Вот, как вы видите, уже появляется смазочка Total. По факту, кто досмотрел до этого момента, вот эти две смазки нам в данный момент не понадобились пока. Потому что пыльник мы не трогали, мы не открывали. Если бы мы доставали поршень, если бы он там подклинивал, полировали его, и да, под этот пыльник я бы нанес какую-то вот, допустим, вот эту вот смазочку. Вот она идет для поршней и для направляющих. Но по факту вот здесь такие направляющие используются. Вот тот, кто досмотрел, смотрите внимательно. Вот направляющая это ходит внутри на сухую. Туда никакую смазку нельзя. Но куда нужно смазку? Смотрите внимательно. Вот нашел я причину. Вот эта верхняя направляющая подклинила. Вот смотрите, внутри пошла коррозия. Здесь сухо. Вот резинка вставляется. Вот таким образом она вставляется туда. Щелк. И вот она там сидит. Вот смазка как раз понадобится вот здесь, в этом месте, чтобы внутри вот здесь не было коррозии. Потому что когда начинается коррозия, она как бы подпирает резинку. Вот эти образуются окислы, там окалинки. Она подпирает резинку, а резинка подпирает саму направляйку. Она начинает подклинивать. Поэтому вот в наборах даже продаются смазки вот с этими резинками. Они не внутрь наносятся, они наносятся именно вот сюда, чтобы там внутри не было коррозии. И вставляется это все дело вот так. Потому что здесь резинка на конус специально. Вот туда ее щелк. Короче, сейчас что мы делаем? Внутри сейчас мелкой наждачкой всю ржавчину зачищаю по максимуму. Потом наношу вот эту смазку Total, потому что я ей больше доверяю. Она очень хорошо держит коррозию, воду, поэтому я ей больше доверяю, чем этим. Эти тоже хорошие. Если нету такой, вот использую вот такую вот универсальную. Я не пользуюсь, как бы за нее как бы ручаюсь. Вот это купил первый раз, еще даже не распаковывал, мне пока не пригодилось. Так что вот, как бы так, по своему опыту говорю, буду пользоваться этой. Сейчас зачищаю направляйку, вот эту, вернее, внутреннюю часть. И вторую тоже вынимать буду, на всякий случай проверять. Все, так, вот сейчас, смотрите, попытаюсь вам показать. Вот внутри там все зачистил наждачкой, смазал смазочкой Total. И вот она направляющая, тоже смазанная. Вот мы ее вот этим конусом туда. Ну вот, смотрите, практически она залезла. Немножко где-то она там, конечно, подзастряла, но пришлось помочь отверткой. Но вот сейчас она идет уже от руки четко. Вот, щелк. Все, я ее задавил. Она на месте. Единственное, потом вот здесь вот лишнюю смазку все надо будет вытереть. Ну вот она здесь, видите, осталась смазка лишняя. Ну, можно ее вот сюда на кромку поршня. Он ржавеет здесь почему-то. Вот мы сюда и применим. Вытираем здесь всю лишнюю смазку, которая осталась тряпочкой сухой. Ну так, немного, чтобы направляющую не вымазать в эту смазку. Направляющая у нас должна быть сухая. Все, продолжаем то же самое с той стороны. Делаем. Буду собирать. Так это выглядит. Все. Дальше будет. Итак, заканчивая с суппортом. Все, направляйки, резинки направляющих на месте. Все, лишнюю смазку протер. Все четко, сейчас буду собирать. Смотрите еще раз смазки, которые использовал. Вот Total Ceran XS80. Если такой не будет, вот использую MS1600. Смазка для суппортов, универсальная, уже проверенная, резинки не разъедает, все четко, работает отлично. Так, еще раз, внутрь смазка не наносится на направляющая, смазка наносится между
резиновым пыльником и корпусом. Все, сейчас собираю назад. Кому интересно, пишите, отпишусь, прокачусь, чтобы не было скрипов, ничего, лишних звуков. Все перечистил, все подготовил вроде бы. Да, обещал в конце ролика показать вам, что я за маслица выбрал. Смотрите. Вот такое Polymerem X Pro 1 5х30 A3B4 IPSP. Вот такое масло я решил залить. Попробую, залью. Не знаю, может, конечно, повелся на рекламу. В ютубе хвалят. Ну, я так подумал, и ЗИК сейчас непонятно что. Не могу я быть уверен точно в ЗИКе. То есть, вот, это масло советую, как бы, вам, кто смотрят, мои подписчики. Буду заливать, буду пробовать. Кому интересно, пишите, спрашивайте. Но, когда залью, история умалчивает. Пока месть не планирую в ближайшее время, но думаю, до осени залью. Все, всем спасибо. Давайте, удачи в ремонтах. До связи.